наше почтение друг другу. я вот последние несколько недель размышлял о важности в жизни, когда мы почитаем друг друга. И размышляю, думаю, как, наша, как в нашей жизни проявляется почтение. Первое, то, что я написал, это через слова. Через мои слова в жизнь ближнего, в общении, уважительная речь. Аминь. В котором отсутствует осуждение и злословие. И в Римлянам 12.10 апостол Павел пишет, это в современном переводе, «Любите друг друга, как членов своей семьи. Уважайте друг друга больше, чем самих себя». То есть, почитай ближнего своего, брата, сестру рядом больше, чем себя. И также почтение, оно проявляется через, через заботу, действия и прощение. В Ефесянам 4.32 написано, будьте сострадательны друг к другу и прощайте друг друга, как Бог простил вас через Христа. Кто может убивать в моей жизни, мое почтение к другому человеку? Другом почтения могут быть сплетни. Ну, знаете, это такое распространенное. И Яков пишет, что человек, который обладал функция вообще совершенно. Настолько важно, знаете, чтобы наши уста они были в подчинении нам. И в притчах 16 главе 28 стих написано, что сплетник разрушает дружбу. Ну, знаете, сплетник это то, что разрушает.